А також ми повинні і поговорити про таку топ-тему це погода. В течение этой недели на территории Луганской области ожидается значительное повышение температуры. По прогнозам метеорологов сегодня, во вторник 12 июля, температура поднимется до 31 градуса. В среду до 34, в четверг 36, в пятницу до 37, а в субботу и воскресенье до 38 градусов по Цельсию. Осадков не предвещается до среды 20 июля. Докладніше про ось ситуацію гідрометеорологічну ми поговоримо з Володимиром Болоцьким, начальником Луганського обласного центру з гідрометеорології. Володимире, доброго вечора. Доброго вечора. Ну, ось говорячи про погоду, ми всі відчуваємо на собі цю аномальну взагалі ну, спеку. Наскільки довго вона протримається? Ну, дане повищення температури продержиться в основному в течение неділі. То есть до 18 числа мы ожидаем, что температура будет сохраняться в пределах ночной температуры 20-25 градусов, и дневные температуры будут постепенно повышаться до 34-39 градусов. Максимальная температура будет отмечаться в период 16-17 числа. В отдельных районах области она может достигнуть до 40 градусов по Цельсию. В этот период мы пока не ожидаем, что будет превышен абсолютный максимум. Абсолютный максимум июля по данным многолетних наблюдений составляет 40,5 градуса. Он был зарегистрирован 27 июля 1971 года. <реклама> До рекорду пока еще мы не дотягиваем. Но все равно это спека, и она почти аномальна. До чего она может привести? Какие последствия этой спеки могут быть? Ну, наследки, спеки, повышение температуры, это каждый ощущает на себе. Во-первых, прежде всего, это для населения влияние на здоровье, а для сельского хозяйства, ну, здесь могут быть и плюсы, и минусы. Для, для урожая, это без дождя, погода без дождей и относительно высокие температуры, это хорошо, способствует уборке, уборке урожая, ничего не влияет. А те культуры, которые необходим рост, то есть засуха и высокая температура, естественно, они негативно сказываются на растениях. А если говорить ну, больше про ось, такую миську сферу, как она влияет на, тот же асфальт, который просто нагревается до невероятной температуры? Это как-то какой-то Ну, конечно, имеет. Вы сами ощущаете и видите это практически ежедневно, не только вы, все население. Поэтому тут ну, никуда мы не денемся, это зависит ни от нас, ни от синоптиков, ни от других служб. Это природа, никуда природный фактор не денешь. А в целом, есть ли какие-то прогнозы на лето в целом, будет ли оно жарким настолько все или это только сейчас? Ну, по данным долгосрочных прогнозов, июль месяц, он и предполагался, что будет выше, температура среднемесячная июля будет выше. Данных многолетних наблюдений. Если применительно ну, по данным многолетних наблюдений, температура июля составляет 21,6 градусов это средняя температура месяца, то по прогнозу ожидалось плюс 23 градуса, что на 1-2 градуса выше. В то же время среднее количество осадков по тем же данных многолетних наблюдений в июле месяце составляет климатическая норма 46-59 миллиметров, а по прогнозу ожидалось и пока это все подтверждается 45 миллиметров, что примерно составляет 78% от месячной нормы. Пане Володимире, а если про температуру в ночи, насколько она будет высокая для Луганской области? Вы ну, видите, что она высокая. Это ночные температуры в, в эту неделю составят 20-25 градусов. В дальнейшем 18-21 июля ожидается прохождение, мы попадаем в зону атмосферного фронта, ожидается понижение температуры на, в пределах в среднем на 5 градусов, но это понижение будет кратковременным. После прохождения фронта и выпадения ливневые осадки, связанные с прохождением фронта наступит опять повышение температуры постепенно и температура воздуха до конца месяца дневная температура сохранится в пределах 32-37 градусов с плюсом август месяц ну это пока предположительно то есть на опять на уровне климатических норм тоже ожидается он чуть выше нормы а если сказать целому про лето, воно спекотнейше, чем ну, в начале своего начала интервью я говорил, что мы не побили еще абсолютный максимум. Поэтому говорить о том, что спекотнейшее, не спекотнейшее, не 71 год это не так далеко было от нас. Поэтому природа имеет в природе погода цикличный характер. Влияние человека, конечно, оказывает на действия на формирование климата. Но сказать, что... Это лето было какое-то очень жаркое, я бы так не говорил, хотя определенные температурные показатели были побиты во многих регионах Украины. А я хочу напомнить вам, дорогие телезрители, что мы работаем в прямом эфире, работаем для вас, и в любой момент вы можете позвонить нам в студию по номеру 050-210-0898 или написать на нашу страницу в Facebook LifeLotLife. Задавайте интересующие вас вопросы, поднимайте тревожащие вас темы, придавайте гласности ваши проблемы и, возможно, тогда они решатся. И, пане Володимире, мы хотели зачепить такую тему. Дуже много кто каже про глобальное потепление. Чи є воно зараз? Ну, в предыдущей фразе я затронул, затронул немного этот вопрос. Глобальное потепление, да, влияние человека на, на формирование климата, безусловно, есть. Повышение температуры в целом по Земле, планете Земля, наблюдается, отмечается и в последние не только годы, но и последние десятилетия. Но опять же, говорить полностью о глобальном потеплении, что это глобальное потепление или это цикличность, здесь с уверенностью, со стопроцентной уверенностью сказать нельзя. В силу того, что инструментальные наблюдения за погодой, именно инструментальные, которые фиксируются, ну, ведутся не так давно. Взять по Украине это 1800, ну, 1837-1850 -е годы. Для климата, для даже для существования человечества это очень маленький промежуток времени. И пан Володимир, ви вже казали про те, що люди теж впливають, діяльність людей, вона впливає на погоду. Як саме люди впливають своєю діяльністю на погоду? Ну, это в основном влияние промышленности. Автомобильные выхлопы, промышленность, выхлопы парниковых газов, выбросы. Поэтому негативное влияние воздействия человека на окружающую среду. И этот влияние есть на, на увеличение температуры? Так он влияет или как? Ну, конечно. Вы, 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 выки, дополнительные выбросы оксида углерода и других парниковых газов создают парниковый эффект. Естественно, земля меньше охлаждается, а солнечная энергия, которая поступает на Землю, она, ну, остается здесь. Постепенно идет повышение температуры. А насколько в среднем и за какой промежуток времени, то есть, ну, например, за 10 лет вырастает а, средняя температура? Ну, я такие показники. Ну, есть такие показники, но именно сейчас я не готов ответить по этому вопросу, потому что в среднем где-то оно идет около. Пол градуса – это достаточно большой показатель. Это все больше такая долгостроковая перспектива, долгостроковый вплив такой имеет. Конечно, да. Но я еще раз обращаю внимание на то, что погода имеет цикличный еще характер, поэтому сказать точно, что это глобальное потепление, ну я бы поосторожнее был в этих формулировках. Це більше може таке бути запугування десь або перебільшення десь. ось ці всі. Тому що деякі це пов'язують з тим, що була ну, чи не аномально тепла зима, ось ця зима також. Эта зима Зимні температури були вище встановлених норм наголітніх. Но взаимосвязь здесь не происходит зима-лето. Здесь гораздо более глобальный распро, э, рассматривается вопрос и влияние не одного даже года. Есть, э, в основном погода формируется в океане. То есть большая часть поверхности Земли занимает вода. Э, откуда берутся парниковые газы? Основная их часть, когда вот это увеличение парниковых газов в определенные периоды, повышение температуры океана с повышением температуры океана от солнечной радиации, но не от антропогенного действия, влечет за собой выброс. То есть, если воду подогреть выше температура, то газы, растворенные в ней, уменьшаются. Они, естественно, уходят в атмосферу уходит э, углекислый газ, он создает, это является парниковым газом, создается парниковый эффект, естественно влечет за собой повышение температуры воздуха. Это все является взаимосвязанным, но это э, происходит не в пределах месяц-два, это полгода, год, два года, до пяти лет. А насколько сколько долгостроковый прогноз вы можете работать Гидрометцентр? Ну вообще научно обоснованный прогноз погоды более точный, который интересует население и потребителя, это большую часть потребителей. Это до двух недель. Все, что выше, это уже на уровне среднестатистических показателей. Да, они учитываются, но для потребителя более важный вот именно наш краткосрочный прогноз. Насколько можно доверять прогнозам, если там на месяц, на два месяца, вже там навед... далее идут? Я же сказал, две недели ⁇ это максимально, в принципе, обоснованный научный прогноз. Все, что выше, это статистический прогноз. Больше он бы основан на статистике. Доверять, доверять, ну, знаете как, есть такая шутка, шутят ее в отношении синоптиков. Синоптик ошибается один раз, но каждый день. Шутят все так, но большинство, я думаю, что я не ошибусь, большинство телезрителей, радиослушателей всегда, вставая утром или ложась вечером, слушают прогноз погоды. Шутят и слушают. Поэтому погода важна, погода нужна всем. Ну а ошибается прогноз, это научно обоснованное предвидение. А на чем базуется ось прогноз на, ось, на наступный день, например? На следующий день прогноз ⁇ это краткосрочный прогноз. И он в основном базируется на тех приземных данных и высотных, которые ведет наземная сеть наблюдений по всему земному шару в, одни, в одно и то же время. То есть установленный срок. А долгосрочный прогноз? Долгосрочный прогноз. Здесь уже больше учитывается и солнечная радиация, и влияние океана. Здесь совсем разные методики, и этими методиками то есть, работают разные центры. Если краткосрочный прогноз не составляет непосредственно ну, синоптик или там, уровень региона, государства, то долгосрочным прогнозированием занимаются более крупные центры. В мире существует три наиболее крупных центра – Москва, Нью-Йорк, Мельбурн. Это не значит, что только они занимаются. Да, более мелкие региональные тоже занимаются долгосрочным прогнозированием. У них есть соответствующая аппаратура, соответствующая информация. Используя средства, современные средства телекоммуникации, да, можно получить эту информацию. Но нужно иметь опыт, нужно иметь достаточные, ну, я так скажем, достаточно мощные компьютеры, которые стоят очень больших денег. Пане Володимире, ми дякуємо за те, що ви прийшли до нас у студію та розповіли про ось механізму прогнозування погоди. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Володимиром Болоцьким, начальником Луганського обласного центру з гідрометеорології. Ми дізналися про те, що ще тиждень нас буде очікувати така аномальна спека. Ми дякуємо за те, що ви були з нами.